Слушай, а ты никогда не пробовал ходить без челки? Ну, убирать волосы. У тебя очень красивые черты, не надо их скрывать. Ты, наверное, считаешь меня легкомысленной. Но поверь, я никогда раньше не испытывала таких чувств. Я правда не знаю, как все это нужно правильно говорить. Я никому ни разу не говорила о любви. Никому не признавалась в любви. В общем, я люблю тебя. И эту первую ночь я хочу провести с тобой. Ой, по-моему, кто-то сегодня перебрал вина. Но ты не переживай, это со мной тоже такое было. Я однажды напился, а потом Володькину маму соблазнил. Но мне все равно приятно. Хоть это не серьезно. Но я серьезно, я выпила всего лишь один стакан вина. Неужели ты действительно думала, что я способен воспользоваться тобой? А в 17 лет влюбляется во все, что под руку попадется. Вот когда подрастешь-то. Ты понимаешь то, что я в него по-настоящему влюбилась? Ну, не бывает по-настоящему за один день. Ну, не бывает так. А как бывает? Как? Как у тебя с Вовой? Ты-то вообще его любишь? Я не знаю, что такое любовь. Я не знаю, никто не знает. Понимаешь, Вова хороший, добрый парень, и мы с ним будем жить счастливо, спокойно, в достатке. Я тебя вытащу. Я маме помогу. Мы ни в чем не будем нуждаться. Ну, любовь, морковь — это все в стихах, в сказках хорошо, а в жизни все совсем по-другому. Это неправда. Понимаешь, ну, все, что ты говоришь, это пошло. Танюш, ну, давай поговорим через годик, а лучше через 5. Может, выветрится твой романтизм. Я тебе обещаю.